В работе Гранта пробег 115 тысяч, жалобы клиента, повышенный расход масла и горит давление масла на холостом ходу. Будем скрывать капиталит мотор. Поршневые кольца закоксованы, много масляных отложений. Намытая поршневая говорит о том, что в цилиндр попадал масло через маслосъемные кольца. Юбки поршней задраны во всех цилиндрах. Поршня, шатунные кольца, все будет меняться, будем стоять тяжелые. Стель распредвала, сам распредвал в нормальном состоянии. По ГБЦ наблюдается приличное масляное отложение. Будем мыть, фрезеровать, шарошить, притирать. Помпа потекшая, ГРМ высохший. Помпа ГРМ ролики будем менять. Маховик, корзина, дисциплине в нормальном состоянии, выжимной не шумит. Обратите внимание на уплотнительное кольцо маслозаборника. Неплотный, он просто не держит. По масляному насосу наблюдается выработка. Масляный насос будем обновлять. Также пострадал клемвал. Обратите внимание, все в царапинах. Видно это по шатунным вкладышам. Коренные тоже потертые. Клемвал у нас однозначно под шлифов. В принципе все. Отправляем на мехобработку. Износ мотора максимальный. Будем восстанавливать. Приступаем к сборке двигателя Лада Гранта. Блок поставили уже на кантовать, ГБЦ отмыто, запчасти приобретены. Приступаем к сборке.